Меня зовут Гульнара Чеглинцева. По профессии я экономист и познакомилась с продукцией в августе 2018 года. И очень довольна продуктом. Это единственная компания, в которой я так надолго задержалась и полюбила продукцию этой компании. И проблемы, которые я смогла решить по здоровью, это прежде всего мой старший ребенок. Она задыхалась, у нее был аллергический кашель, и мы эту проблему решили. У нее был аллергический кашель на глютен, то есть когда она поест сдобное что-то, булочку, либо сладкое, у нее начинался бесперерывный кашель. И ежемесячно она болела ОРЗ с очень сильным кашлем, что мы не могли обходиться без ингалятора. И постепенно, где-то через полгода после начала приема воды, она уже начала чувствовать себя лучше, у нее ОРЗ протекало все легче, легче и легче, и сейчас мы обходимся только насморком. То есть вот за последний почти год она не кашляла так, как раньше кашляла. То есть мы эту проблему практически решили. И она сейчас и сдобу кушает, и сладкое, сколько ей хочется. У нее нет аллергии на это. И по своему здоровью хочу сказать, что у меня перестали лопаться сосуды на пальцах рук, на икрах. И я чувствовала, что они в голове тоже лопаются. И что еще? Я могу кушать жирное. Раньше я не могла, меня тошнило после еды. И я себя ограничивала в еде, кушала только простую пищу. А сейчас я могу и салат с майонезом поесть, и даже сало могу поесть. То есть моя поджелудочная работает теперь хорошо, и вода очень полезна, и очень вкусная. И даже на вкус она от бутилированной отличается, прям вот сразу чувствуешь, что пьешь что-то очень приятное и вкусное, и утоляет жажду. И мои дети пьют только ее, то есть она, но не пьют другую воду, они пробуют и уже отказываются от другой воды. На вкус уже чувствуют.